Ребят, небольшой у нас обзорчик на Dyson. Вот такой люксовый, классный коробочка. На нем даже присутствует оберточка сверху. Логотип. Видите, как хорошо выражен. Давайте откроем. Посмотрим, что у нас тут. Так, встречает вот такая у нас, получается, верхняя часть. И закрылся. Поднимаем. Тут тоже у нас четко выражено. В сторону. Все ближе и ближе. Опа. Ребят. Вот и сам, получается, стайлер. Смотрите, какое качество, ребят. Все четко. Все насады, вообще полно насадок, ребят, на любой вкус. Тут они есть, сам фен. Так, потом у нас такой получается. Несколько режимов, ребят. Как видите, это, если задержать, будет холодный. Включение, режимы скорости, низкий, средний, высокий, холодный, теплый, горячий. Все, тут есть надписи, ребят, плей. Матовый цвет, не блестящий. Дальше под этим, ребят, под ковриком, там еще что-то располагает. Ну, это зарядный кабель, естественно. Вот такая у нас это инструкция, ребят, ничего себе, как книга. Можете прочитать потом. Дальше, что у нас тут есть, что у нас тут есть. Есть еще ребят, сам не знаю, что это такое, но макро. Все понял. Наподобие чистки, ребят. Что-то в этом роде. Вот такой у нас обзорчик небольшой получился. Тест-драйв мы уже сделали. Можете смотреть дальше. Блин, ребят, что еще забыл показать. Это у нас такой чехольчик еще идет. Получается, для смок-фена. Ё-моё, вот это качество, ребят. Вообще такое приятная очень ткань с логотипом. Тоже очень хорошая, видите. Такая золотистая. На магнитиках, ребят. Оп, замагнитилось. Открыли, качество внутри тоже. Все хорошее. Так, ребят, цена нормальная, сочная. Заказывайте. Количество небольшое.